для смертного умолкнет шумный день, и на немые стогны града полупрозрачная наляжет ночь и тень, и сон дневных трудов награда. В то время для меня влачатся в тишине часы томительного бдения. В бездействии ночном живей горят во мне змеи сердечные угрызения. Мечты кипят, в уме подавленном тоской теснится тяжких дум избыток. Воспоминание безмолвно предо мной свой тяжкий развивает свиток. И с отвращением читая жизнь мою, я трепещу и проклинаю, и горько жалуюсь, и горько слезы лью, но строк печальных не смываю. Роняет лес багряный свой убор, сребрит мороз увянувшее поле, проглянет день, как будто поневоле, и скроется за край окружных гор. Пылай, камин, в моей пустынной келье, а ты, вино осенней стужи, друг, пролей мне в грудь отрадное похмелье, минутное забвение горьких мук. Печален я, со мною друга нет, с кем долгую запил бы я разлук, кому бы мог пожать от сердца руку и пожелать веселых много лет. Я пью один, вообще воображение вокруг меня товарищей зовет. Знакомое не слышно приближение, и милого душа моя не ждет. Я пью один, и на брегах Невы меня друзья сегодня именуют. Но многие летами из вас пируют. Кого еще не досчитались вы, кто изменил пленительной привычки? Кого от вас увлек холодный свет? Чей глаз умолк на братской перекличке? Кто не пришел? Кого между вами нет? Друзья мои, прекрасен наш союз. Он, как душа, неразделимый вечен, неколебим, свободен и беспечен. Срастался он под сенью дружных муз. Куда бы нас ни бросила судьбина, и счастье куда бы ни повело, все те же мы. Нам целый мир чужбина, отечество нам царское село. Служение муз не терпит суеты, прекрасное должно быть величаво, но юность нам советует лукаво, и шумные нас радуют мечты. Опомнимся, но поздно, и уныло глядим назад, следов не видя там. Пора душевных мук не стоит мир, оставим заблуждение, сокроем жизнь под сень уединения. Я жду тебя, мой запоздалый друг. Приди, огнем волшебного рассказа сердечные предания оживи. Поговорим о бурных днях Кавказа, о Шиллере, о славе, о любви. Пора и мне. Пируйте, о друзья, предчувствую отрадное свидание. Запомните ж поэта предсказания. Промчится год, и с вами снова я. Исполнится завет моих мечтаний. Промчится год, и я явлюсь к вам. И сколько слез, и сколько восклицаний, и сколько чаш подъятых к небесам. И первую полней, друзья, полней, и всю до дна в честь нашего союза. Благослови, ликующая муза, благослови, да здравствует лицей! Наставникам, хранившим юность нашу, всем почести, и мертвым, и живым, к устам подъяв признательную чашу, не помня зла, за благо воздадим. Пируйте же, пока еще мы тут. Увы, наш круг час от часу редеет. Кто в гробе спит, кто дальний сиротеет. Судьба глядит, мы вянем, дни бегут. Невидимо склоняясь и хладея, мы близимся к началу своему. Кому ж из нас под старость день лицея торжествовать придется одному? Несчастный друг, средь новых поколений докучный гость и лишний и чужой. Он вспомнит нас, и дни соединения, закрыв глаза дрожащей рукой. Пускай же он с отрадой хоть печальный сей день за чашей проведет, как ныне я, затворник ваш опальный, его провел без горя и забот. Я думал, сердце позабыло способность легкую страдать.
не бывать уж не бывать. Прошли восторги и печали, и легковерные мечты. Но вот опять затрепетали пред мощной властью красоты, пред мощной властью красоты. Рифма — звучная подруга вдохновенного досуга, вдохновенного труда. Ты умолкла? Онемела, ах, уже ты улетела, изменила навсегда. В прежние дни твой милый лепет усмирял сердечный трепет, усыплял мою печаль. Ты ласкалась, ты манила и от мира уводила в очарованную даль. Ты бывало мне внимала, за мечтой моей бежала, как послушное дитя. То свободно и лениво, своенравно и ревниво с нею спорила, шутя. Я с тобой не расставался, сколько раз повиновался резвым прихотям твоим. Как любовник добродушный, снисходительно послушный, был я мучим и любим. О, когда бы ты явилась в дни, как на небе толпилась олимпийская семья, Ты бы с нею обитала и божественно псияла родословная твоя. взяв божественную лиру, Так поведали бы миру Гезиод или Амир. Феб однажды у Адмета блестянистого тайгета стада пас, угрюм и сир. Он бродил во мраке леса, и никто, страшась Зевеса из богини или из богов, навещать его не смели. Бога лиры и свирели, бога света и стихов. Помня первое свидание, усладить его страдания, Мнемозина притекла. И подруга Аполлона в темной роще Геликона плод Восторгов родила. Замечу, кстати, все поэты любви мечтательные друзья. Бывало, милые предметы мне снились, и душа моя их образ тайный сохранила. Их после муза оживила. Так я беспечен воспевал и деву гор, мой идеал, и пленниц берегов Салгира. Теперь от вас, мои друзья, вопрос нередко слышу я. О ком твоя вздыхает лира? Кому в толпе ревнивых дев ты посвятил ее напев? Чей взор, волнуя вдохновение, умильной лаской наградил твое задумчивое пение? Кого твой стих боготворил? И други, никого, ей-богу, любви безумную тревогу я безотрадно испытал. Блажен, кто с ней сочетал горячку рифов. Но тем удвоил поэзии священный бред Петрарки, шествуя во след. А муки сердца успокоил. Поймал и славу между тем, но я, любя, был глуп и нем. Прошла любовь, явилась муза, и прояснился темный ум. Свободен. Вновь ищу союза волшебных звуков, чувств и дум. Пишу, и сердце не тоскует. Перо, забывшись, не рисует без неоконченных стихов, ни женских ножек, ни голов. Погасший пепел уж не вспыхнет. Я все грущу, но слез уж нет. И скоро бури след в душе моей совсем утихнет. Свирели звук милый, простой,
засохший, безуханный, забытый в книге вижу я. И вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною, и долго ли цвел, и сорван кем, чужой, знакомой ли рукою, и положен сюда зачем? На память нежного ли свидания, или разлуки роковой, или одинокого гуляния в тиши полей, в тени лесной? И жив ли тот? И та жива ли? И нынче где их уголок? Или они уже увяли, как сей неведомый цветок? Задремал, дева тотчас умолкла, сон его легкий лелея, и улыбалась ему тихие слезы лия, и улыбалась ему тихие слезы лия, тихие слезы лия. Что смолкнул веселье класс? Раздайтесь вокхальные припевы. Да здравствуют нежные девы и юные жены, любившие нас. Полнее стакан наливайте, на звонкое дно в густое вино заветные кольца бросайте. Поднимем стаканы, содвинем их разом. Да здравствует солнце, да здравствует разум. Ты, солнце святое, гори, как эта лампада бледнеет пред ясным восходом зари, так ложная мудрость мерцает и тлеет пред солнцем бессмертным ума. Да здравствует солнце, да скроется тьма. Все в ней гармония, все диво, все выше мира и страстей. Она покоится стыдливо в красе торжественной своей. Она кругом себя взирает, ей нет соперниц, нет подруг. Красавиц наших бледный круг в ее сиянии исчезает. Куда бы ты ни поспешал, хоть на любовное свидание, какое б сердце не питал ты сокровенное мечтание, но встретясь с ней, смущенный ты вдруг остановишься невольно, благоговея богомольно перед святыней красоты. Когда б не смутное влечение чего-то жаждущей души, я здесь остался в наслаждении вкушать в бессумрачной тиши. Забыл бы всех желаний трепет, мечтой в целый мир назвал, и все бы слушал этот лепет, все бы эти в ножки целовал. Я здесь Инезия, я здесь под окном, объята Севилья, и мраком и сном исполнен отвагой, окутан плащом, с гитарой и шпагой я здесь под окном, я здесь под окном.
гитара и шпага, и я здесь под окном, я здесь под окном. Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть этот стыд и труд напрасны, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю, и мочи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье шум, или голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада, вы отвернетесь, мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умилении молча нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять порой в ненастье вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествия в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, сжальтесь надо мной, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно. Я сам обманываться рад. Что в имени тебе моем, оно умрет, как шум печальный, волны плеснувшей в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом, волны плеснувшей в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Оно на памятном листке оставит мертвый след, подобный узору надписи надгробной на непонятном языке. Что в нем? Забытое давно в волнениях новых и мятежных, твоей душе не даст оно воспоминаний чистых, нежных. Но в день печали, в тишине произнеси его тоскуя. Скажи, есть память обо мне, есть в мире сердце, где живу я. Что в имени тебе моем, оно умрет, как шум печальный, волны плеснувшей в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом, волны плеснувшей в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Там, где море вечно плещет на пустынные скалы, где луна теплее блещет сладкий час вечерней мглы, где в гаремах, наслаждаясь, дни проводит мусульман, там волшебница, ласкаясь, мне вручила талисман и, ласкаясь, говорила: сохрани мой талисман, в нем таинственная сила, он тебе любовью дан. От недуга, от могилы, в бурю, в грозный ураган головы твоей, мой милый, не спасет мой талисман. И богатствами Востока он тебя не одарит, и поклонников пророка он тебе не покорит.
И тебя на лоно друга от печальных чуждых стран в край родной на север с юга не умчит мой талисман. Но когда коварные очи очаруют, друг, тебя, или уста во мраке ночи поцелуют, не любя, милый друг, от преступления, от сердечных новых ран, от измены, от забвения сохранит мой талисман. В крови горит огонь желания, душа тобою язвлена. Лапзай меня, твои лапзания, не слаще мира и вина, слаще мира и вина. Склонись ко мне головою нежной и да почию безмятежной, когда дохнет веселый день и двигнется ночная тень, ночная тень. Подъезжая под Ижоры, я взглянул на небеса и воспомнил ваши взоры, ваши синие глаза. Хоть я грустно очарован вашей девственной красой, хоть вампиром именован я в губернии Тверской, но колен моих пред вами преклонить я не посмел, и влюбленными мольбами вас тревожить не хотел. Упиваясь неприятно хмелем светской суеты, позабуду, вероятно, ваши милые черты. Легкий стан, движение, стройность, осторожный разговор, эту скромную спокойность, хитрый смех и хитрый взор. Если ж нет, по прежнему следу ваши мирные края через год опять заеду и влюблюсь до ноября. Пока не требует поэта к священной жертве Аполлон, в заботах суетного света он малодушно погружен. Молчит его святая лира, душа вкушает хладный сон. И меж детей ничтожных мира, быть может, всех ничтожней он.
Но лишь божественный глагол до слуха чуткого коснется, душа поэта встрепенется, как пробудившийся орел. Тоскует он в заботах мира, людской чуждается молвы, к ногам народного кумира не клонит гордой головы. Бежит он, дикий и суровый, и звуков, и смятенья полн, на берега пустынных волн, широкошумные дубравы. Я помню чудное мгновенье, передо мной явилась ты, как мимолетное виденье, как гений чистой красоты, как гений чистой красоты. В томленье грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты, и снились милые черты. Шли годы, бурь, порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви, без слез,